Всем привет! Сегодня хочу еще раз с вами поговорить о нашем легендарном бальзаме широкого спектра действия корень. Здесь у нас в составе очень много масел, трав. Также этот бальзам коричневый, есть еще зеленый. Отличаются они тем, что этот не тестирован на животных, плюс здесь в составе камфорное масло. Вот. И что хочу о нем рассказать, это то, что он вообще реально универсальный. То есть я его мажу на кожу головы, да, для того, чтобы у меня там волосы не выпадали. Вот. Также мы его проверили на моем брате. То есть у него болячки на голове, мы ему мазали, у него болячки стали проходить то ли от холода, то ли от нервов. Но суть в том, что они прошли. Также обязательно деткам во время болезни мы его мажем. Очень хорошо сбивает температуру, если температура невысокая. Если выше 38, то не мажем. Также кашель убирает на раз-два. Вот. Поэтому я его советую всем. Обязательно в каждом доме должен быть. Если болят суставы, если остеохондроз, если там что-то еще, там синяк, да, если ожог. Кстати, ожог не дает ожогу образовать вот эту вот водяную, вот эту водичку, в общем, вот. Поэтому обязательно всем советую. Пусть он будет дома у каждого. Без дела он у вас лежать не будет.